Скоро придет время, и белые медведи сменят землю на лед. Хоть температура и опускается до минус 40 градусов по Цельсию, медведи не обращают на это внимания, ведь они покрыты густой шерстью и защитным слоем жира толщиной до 11 сантиметров. Отколовшиеся глыбы пакового льда достигают побережья и начинают замерзать в единое целое. Медведи свободны. Матери впервые выводят детенышей на лед.